вы гордитесь, что в России живете? Что еще раз? Спрашиваю, вы гордитесь, что в России живете? Естественно, да. Как Естественно, вы думаете? Я, я понял. Как, как вы думаете? Алло. Алло. А? Как вы думаете, вот жители Германии, начиная часы, ну, я так думаю, с 35 по 45, они гордились, что живут в Германии? Далеко не все. И вы должны об этом знать. А кто был больше патриотом в Германии? Те, кто за фюрера или те, кто против фюрера? К сожалению, многие гордились только тем, что они против фюрера, но их многих там чуть не поймали. Так я спрашиваю, кто был больше патриот, кто был больше патриотом? Те, кто за фюрера? Ну, вы... ну, я... ну я же вас выслушал, вы сказали все, зачем предлагать? Старый пей, пошел в жопу. А вот видишь, все, что ты думаешь про жопу я имею в виду. Ты, ну, стой, по, ты по, по, рычи, по рычи, ну ты же сам сказал, что ты пес. Ну, давай. Ты реально? Нет, ну, я ну, сказал, ну, что давай, ты ну, пёс. не стесняйся, я понял, что ты пес. Я хочу, какой у тебя голос. Можно ли тебя вот ну, давай, стрела, не гоняй, старый бульдог. Да что, ладно, я хочу, может, могу я тебя взять в охрану ты или, ты нет? или нет? Ты, ты косплещик. Я же как... понял, что ты как бы попался. Шарик, шарик, фас.

Здравствуйте. Добрый вечер. Вы откуда? В Крусю. В Одинцово. Одинцово. А. я нет, я Карпатская область, районный центр Путункевич. Ну, это приятно. Да. Хотел бы вас спросить, что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? В Одинцово думаете? Ну, события происходят не совсем хорошая. Ну да, я не спорю. А как, вы. Ну, а, а, как ну, вы здесь... что, что? И знаете, понимаете, в последнее время Украина сама наталкивает на это. А наталкивает. А чем? Ну, давайте говорить о поездах. Давай о поездах. Да, вы взорвали. Что вы они взорвали, там, мосты, А, не а можно? Ну-ну-ну. А вот хочу не спросить, нет. вот, нет. слушайте, а вот сначала как бы был теракт, я слышал, да? Не один. Да ну, смотрите, с мостом, бить. Ну, не один, друг, Ну подождите, два. ну дайте, я доскажу. Я вам говорю, два было просто. Уточняю. Да два, пускай будет. А вот mm -hmm. с смотрите, как бы Россия сначала, до, когда еще Лавров не говорил с американцами, как бы было теракт, а потом сказали, нет, это ошибки моста. Мост сам завалился. Почему? Я не, знаю, кто он такой завалил. У нас х такого не было. Хорошо, смотрите. Если теракт, если теракт. Дай вот. Вы <связывается> огромно можете привести мне эту Ну да подожди, да, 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 да. Слушай, ну, ты... ну дай подожди, ну сейчас, ну ну что ты, ну, мне... ну, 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 сразу, ну что не ты, не умол... ну. Слушай, а вот скажи мне, а вот если теракт, а потом, почему, когда мост был, э, мост, они следователи пришли, и взорвали до конца. Только пришли, посмотрели, взорвали и уехали. Даже эскаватор пострадал. Почему? Вот я же нормально тебе говорю, да? Ты не видел, да? Но я, ты же понимаешь, когда теракт происходит, приходят следователи, нач, по мосту, по мосту, начинают следователи проверять, смотреть, фотографировать. Потом они собирают эти данные, прокуроры ответственно. А здесь как бы следователей не было. Взорвали и сказали, нет, это они ошибочно. Это я вам сказал. Ну да ты бываешь у телевид, давай, смотри, забиваешь. Был ли теракт на этих мостах? Вы покажите, у вас же есть телефон. Ну ты ж мне не поверишь. Ну ладно, ты не хочешь. Конечно, не верю. Слушай, почему ты не можешь у себя забить, был ли теракт о подрыве этих двух мостов? Давай, забей. Что он Ну, был ли теракт... Вы не говорите, а я буду забивать. Давай, был ли теракт о подрыве мостов? Кстати, каких мостов то мы еще как... не уточнили? Сразу пиши. Каких? мостов? Что? Право, как вы говорите. Индика. Ты за какие мосты ты говорил? Который поезд пострадал. Два поезда пострадали. А, был ли те рад, где пострадали поезда? Пиши. Пиши. Написал? Что, еще не написал? Нет. Да там ты можешь на голосовой. Был ли теракт? Голосовой включил, она сама пишет. Нет. Или ты уже читаешь, что теракту нет? Не, я ничего не читаю. Ну как оно ж быстренько ищет ну? Вот, вот, ну, давай. Взрывы. давай, давай подрыв. читай. Количество терактов пострадавшие. Пятый подрыв за две недели в Воронежской области. Произошел теракт. Взрыв на железной дороге. Приграничие, где произошли, об этом известно. Но главное дело. Задержаны более 20 поездов. 20 поездов, да? я пишу, Не, ну 20 1, поездов или сколько? Да. А. Задержаны. Что что? Задержаны 20 поездов. А как, почему 20 поездов задержаны еще? Ну потому что поезд там лежит. Лежит, да? А. А -а -а. Вот реакция международного сообщества. Видео показать. Ага. Ну -а. показывай. Путях рельсы, шпалы мы ну, поры, да это разве видео что-то? Бы это позавчера. Это же да, разве не, видео? Да. Слушай, а вот что самолет и вот эта стратегическая авиация, это тоже теракт, правильно? Ну, ну что, 41 самолет? Не, я, я, вопрос вам задам тогда другу. А почему вы не хотите менять, у вас же там есть там поипши? У вас Зеленский от, отказался от, от обмена. А кто Вопрос не... был. Сегодня, а кто... сегодня, сегодня. Сегодня я вам говорю. А как ты думаешь, почему отказался ну, почему? так? Вы я не... вот здесь спрашиваю, как ты думаешь, вот вам новую методичку дали. А как ты думаешь, как должен произойти обмен? Это не методичка, это я я спрашиваю, попытаться... как ты Опять думаешь, показать? ты слышишь меня или нет? Я объясняю. Как ты думаешь, должен произвести обмен двухсотых? Обычно. Давай. Если приехали на границу. Так. Да, и говорят, там, давайте обменяем тела. А тела обменяем, да? Вам показать это видео? И штож, штож, а как? Говорит, подожди. Мы, будем, ну... мы их не будем забирать. Не, что, показать опять вам что-то? Я спрашиваю, как ты думаешь, правильно должен быть обмен а, 200? Ну ладно, расскажите. А как ты думаешь, должно бы проходить экспертиза ДНК или нет? Это у вашей стороны быть. Я спрашиваю, да. должна ли происходить... У вас, да, да И у... Вас... Нет. Как ты думаешь, вот, вот ты сидишь, вот хорошо. Я, ты приходишь, говоришь, давай обменяем пленку. Я тебе начевал мясо по полной программе за одной свинину. Брось. И это ты берешь и говоришь, да, я получил 6 тысяч, да? Да, вам не 6 тысяч предлагают. Вам 600 пока предлагают. Пускай 600, да, и я говорю, хорошо. А вы своих, наших, это не имеет значения. Да, вы, да. вы отдайте наших, а ваших пускай там, пускай 100. они валяются у нас. Я вам не, ничего не говорю. Понятно. Слушай, а еще один такой. Слушай, Он видит, все понятно сразу. Ну подожди, ну, ну подожди, слушай. А вот ты мне вот скажи, ну я ж понял, ну подожди, ну не с обмен. Слушай, а вот как ты думаешь, вот даже пускай будет обмен. Ну, наши ребята погибли. Кстати, хочу спросить: а где они погибли? На какой территории? В Курской области. Курской области, да. А в тех областях не погибли. Да я, ты а как ты думаешь, а ваши а списке? Выходите, я, я понял, я понял. Ну, на по... списке посмотрите, б... кто могу. Слушай, я спрашиваю, а вот по какой причине? Вы можете прич... в списке посмотреть, где кто погиб? Я вам предоставлю их на данный момент даже. Вы чего то Я не понимаю, вот это вот. Все. Как ты думаешь, а вот почему? Видите, слушай, ж, по как я зовут? Какая да какая нет? нет, но если и... нет разницы, я тебя спрашиваю, как ты думаешь, вот почему люди погиб, как и с нашей, как и с вашей стороны. Да я вам вопрос задаю. Не, не в этом дело. Как Это... не в этом дело? Ты ж пришел на мою землю. Ты ж войну начал. Как не начал? Гитлер тоже начал войну. Ты говоришь, не в этом дело. Ты что, ешак потный? Так ты пришли на мою землю. Кто я пришел? из города Снежного сам. Вы знаете, в 2014 году прилетели ваши самолеты. Так ничего, что? А почему да, они прилетели? А, а почему, они прилетели? Сказали, а, а почему они прилетели? А потому что референдум был в 2014 году. Какой, а рефер... Какой ссор... референдум? А, как, как вам неприятно это слушать? Я понимаю это Я тебя звук выключу. Ну, шановни, вот это ж у них дебилиз. Вот это ж, ж вы представляете, какие мозги зашарены. Он не послушать не хочет. Я же уже, бачите, ну, ну что, зараз будете говорить, что я злився. Я же тебе звук выключу. Такий бред. Мы же можем нормально с тобой поговорить, спокойно. Мы можем с тобой нормально. Мне лекции, мне лекции, мне лекции не надо. Мне лекции не надо, ты слышишь, нет? Давай мы с тобой поговорим, почему в 2014 году это случилось? По каким законам референдум был? Ты имеешь да в виду, будем, да не. Ты, да, ты, да, ты, да, ты, да, ты, ты референдум имеешь в виду. Слушай, слушай, ну. Игры, пос, ты, давай, игры, что, давай ты расскажи. Сосали, потому что там флот стоял. сразу. Ну, давай, ну ты.